Так, народ, всем привет. Делаю короткий обзор на печку Шкода Фабия. То есть пришла зима, начала свистеть печка. Это как бы у многих болезнь. На Шкодах, да на многих немцах все жалуются, что по приходу зимы начинает свистеть моторчик печки. Как это быстро очень сделать? То есть без всяких разборов, торпед, там, снимания. Особенно в машинах, которых в данном случае у меня нет бардачка сверху, да, вот видите, бардачок здесь не снимается. То есть у кого такая машина попалась без бардачка, у кого есть бардачок, там ролики есть. Берем, снимаем крышку там выжигателем. В данном случае бардачка нету. Снимаем эту крышку, рукой туда засовываем, нащупаем, где электродвигатель. Открываем этот бардачок, берем фрезу на шуруповерт, фрезой делаем отверстие, отгибаем. Здесь просто я не стал заморачиваться снятием торпеды. Ну, это головняки, это очень долго и некогда этим заниматься. Берем выжигатель детский. Сейчас я наклонюсь пониже. Вот. Делаем в коробке корпусе мотора отверстие. Пальцами нащупываем, где примерно середина, где должен вал быть. Ну, у меня получилось угадать. Выжигателем делаю отверстие. Вот он, этот долбанный вал, который свистит. Вот он сейчас фокусируется, его видно. Вот, вытираем его, продуваем воздухом сжатым. И не наносим ВДшку, а наносим смазку. В данном случае я в баллоне купил, это литиевая смазка есть с трубочкой. Включаем электродвигатель, вставляем туда трубку и прямо обильно, там вот видно, вон сколько белого получилось. И обильно все это дело смазываем. Все. Зажигание поворачиваем, включаем печку. Вон видно, вал крутится, никаких свистов, ничего нету. Обратно как это все сделать? Берем армированный скотч, я вот не стал заклеивать, ну, заделывать эти пластиком. Армированным скотчем это все дело заклеиваем, то отверстие, чтобы воздух, ну, лишний не выходил. Ну, и эту заглушечку обратно вот закрываем. Может тоже там прихватить ее, это все равно бардачок, ну, то есть тут ничего не видно будет. Там документы лежат, всякие там папки, там. Все, вся работа заняла 10 минут. У вас печка работает, ничего не свистит, не скрипит. И не надо там в сервисе отдавать там кучу за мотор, 3000 хотите отдать и за ремонт, еще там с вас 5 минимум сниму. Всем удачи на дорогах, действуйте.